Тому иснуемому мы Лише завдяки вам. Понял. Ну хорошо. Молодец. Покушать зашел. Вы откуда? Почему без шапки? Белгородская область. Как у вас там дела? Ну как у нас? Война у нас тут. А ты откуда? Напряженная остановка. А, а ты откуда? Керч. Керч? Да. Ты из Керчи. А что у тебя тут на шевроне? Транзит. Ничего не видно. Надо да, тут дроны сбивать. Ты, ты, ты дрон, дроновод? Дроноед. А, ну и как, успешно? Конечно. Вот сейчас, пока ты ешь, они летят. Пока я, ем, мой брат меня защищает. А на тебя кто-то нападал? Почти, да, бывал. Да ты что? А ты чеченец? Я дагестанец. Ты дагестанец? На Дагестан кто-то напал. Нет. А как ты, мусульманин, воюешь за православного царя на чужой земле? Ничего не более А кто воюет? Ты. Дрона сбиваешь. Это война. Ты находишься на оккупированной территории соседнего государства. А это называется зайти на чужую землю. А это харам. Во-первых, а, я. А, а, а это харам. Во а это харам. С восемнадцатого года с малых лет. В восемнадцатом году Кирчу уже была оккупирована российскими. Ну, я тут живу. Ну, так это Тобой бывает. Дом. Ну, что ж, значит, твой дом. Я тебя, свой... тебя Россия привезла на чужую землю, поселила. Это называется в уголовном я сам. праве между замещение я. населения оккупированных территорий. Это никак не снимает с тебя я ответственности. Сам. А ты вообще я человек сам. религиозный, нет. я спрашиваю? Ну, да. Ну, скажи мне, харам на чужой земле за православного царя воевать или нет? А кто воюет, а вопрос Ты будет. с оружием я в руках сбиваю. сбиваешь дроны. Это война. Я сбиваю дрон, который мой дом летит. Твой дом в Дагестане. Я... Твой дом не в Керчи. Ты я пришел пытался, на оккупированную я... землю. Ты пришел на оккупированную землю. Ты оккупант, такой же, я... как и я. Но только я-то, понятно, я-то человек, проживший всю жизнь в России. А ты предал и свой народ, и народ... Э Конечно, нет. Как нет. А за кого воевал? Э, шейх ты, Ман... За кого ты, воевал шейх мансур За кого воевал Имам Шамиль? За свободу ваших народов против российского царя. А ты э, в составе армии российского царя сбиваешь дроны? Вот и вся разница. Я в 2018 году он в Крым приехал в оккупированный. Сейчас тебя смотрят дагестанцы и срисовывают. Те, которые воюют в батальоне имама Шамиля и шейха Мансура. Так что жди гостей. Посмотрим. Будем ждать. Жди, жди. А вот что ты им скажешь, глядя в лицо? Что ты делаешь на чужой земле? Какая чужая земля? Я тут дом купил, я живу. Ну что, что ты дом купил? Ты купил дом на ворованной земле. Что ты им скажешь? Че не скажу. Да. Скажу, что я живу. Из извинишься, наверное, покаешься. За что? За то, что я живу. За то, что ты нарушаешь. За то, что ты за то, что я ты, попу, то, что ты на пупил. чужой земле воюешь за интересы чужого тебе царя, против которого твои предки воевали с оружием в руках. А ты свинину там кушаешь? Да. водку не будешь жрешь, да? Бывает не такое. Понимаю. Ну мне нечего с тобой говорить. Может быть, у тебя ко мне вопросы есть. Майнкорт? А что у тебя такое серьезное направление против России? А потому что президент этой страны э, заявил, что украинцев не существует. А я вот прожив всю жизнь в России, э, будучи украинцем, существую. Так он завтра скажет, что и вас не существует. Ни лезгин, ни чеченцев. Никого не существует. Может, а, так я, ты, я, а ты я. с этим согласишься, и вот так вот будешь головой кивать, как баран, и пойдешь на заклание к этому царю. Я вообще не поддерживаю эту войну, во-первых. Да, но ну, дрона почему-то сбиваешь. Ты вместо того, чтобы, скажем, Потому помогать что у меня в дом летит. В дом То тебе в не в летит. Дом, оно летит в, в мост. Будет, оно так. летит в мост Керченский, а не в дом твой. Я То, что... на мосту не работаю. Я же тебе это говорю. Ты наговариваешь. Ничего Ты не, не знаешь, наговариваю. Почему? Кому нужен твой дом? Твой дом в Дагестане. Все, что находится в Керчи, принадлежит украинцам. Гражданам Украины. А Гражданам а Украины. А Потому что Путин а тебя туда а? привез. Потому что Путин а? оккупировал эти земли. Оккупировал. Но они вернутся. Поверь мне, вернутся. Точно так же Литва, Латвия, Эстония в 1940 году были оккупированы Сталином и целых 50 лет пробыли под оккупацией, но все равно они вернулись и получили свободу. А ты, ты служишь царю, который несет смерть и оккупацию. Ты, мусульманин, служишь православному царю. Не надо рассказывать мне про твой дом. Нет там твоего дома. Твой дом не там. Твой дом в Махачхале, в Хасав твой, ты... твой дом там, где жил э, Шейх Мансур, твой дом там, где жил Имам Шамиль, там, где они воевали, там, где их. Там, где их уничтожили и взяли в плен. Русские цари, кстати говоря. А ты им служишь. Что ты мне предлагаешь сейчас? Ну, лучший вариант поехать домой. Там, где так твои предки жили. Конечно. Это лучший вариант для тебя, Дже. А как зарабатывать там? Где, где а как нужно? ты зарабатываешь в Крыму? А? Как ты в Крыму зарабатываешь? Знаешь, оправдывать отсутствием заработка э, оккупацию... Кто ну так туда. давай, ну так давай ты, извини да, меня, конечно, да, сейчас да, пойдешь, да, да, давай ты да, да, сейчас да. возьмешь оружие, подпишешь контрактик с российской армией, будешь оправдывать, что у тебя денег нет. Да, ну, не, надо, да. так зарабатывай дома, я тебе не, извини меня, не работодатель. Ты пришел ко мне домой зарабатывать деньги моего дома, моей земли. Я должен искать тебе работу? Да, да нет уж, батенька, ищи себе сам работу. Да я умник, я умник, я не дурак. Я не спрашиваю тебя, как мне зарабатывать. Я зарабатываю молча и не рассказываю, что работы нет или есть. А я должен тебя пожалеть, оккупанта, да? Бедненькому тебя зарабатывать нечего. Ты работаешь на государство, он у тебя, он у тебя висят, у тебя он висят эти самые одежда светоотражающая. Это значит, что ты как минимум коммунальщик. А что у тебя на шевроне написано, я вообще не вижу. Что написано на шевроне? А чем тебе это? Ты работаешь на государство российское, а не сам на себя. Ты не зарабатываешь деньги своим умом, своими руками или своей головой, или, ну, или чем-нибудь еще. Ты работаешь на оккупационной власти. Понимаешь? И ты представитель тех людей, которых Путин завез на территорию Крыма. А это называется замещение населения оккупированных территорий. Это преступление. Тебя просто депортируют. В лучшем случае. В худшем тебя посадят в тюрьму. А я не знаю. Ты 24, 100 гривен. Да, Международный уголовный суд. Россия. Международный уголовный суд России. Ты смеешься. Это нонсенс. Хотя по законам России ты тоже преступник. Просто Россия и закон – вещи сегодня несовместимые, но когда-нибудь наступит время, что эти вещи станут совместимыми. Стыдно тебе не будет, я вижу, нет у тебя такого понятия, как совесть и честь. Это просто видно, к сожалению. Зато страх у тебя есть и оправдание себя. А как же я бедный зарабатывать буду? А как же другие зарабатывают? Как зарабатывают люди, которые жили в Крыму, которым пришлось выехать? Как зарабатывают крымские татары, которым пришлось бежать и которые сейчас в украинской армии воюют? Как зарабатывают дагестанцы, которые защищают свободу Дагестана в составе украинской армии? Как они зарабатывают? Они об этом думают? Или у них семей нет? Или ты лучше, чем они? Может быть. Может быть. Есть вопросы ко мне, Банкорт. У тебя нет родины. И ты не, да, и ты не дагестанец, ты русский. Поздравляю а тебя, че? Шарик. Ты балбес. Живи с этим теперь. Фу, какая гадость. Фу, какая гадость. И серед наших такие же Есть. И сород наших, срод украинцев и украинцев такие. Вот это так гидко, честно. Скажу вам. Иван шварский мои витания. Астроплю сейчас радио витался уже. Здоров, Арена, витаю вас. Песня, друзья, песня.